Нам нужны сарматы, нам нужны посейдоны и так далее. Это все у нас есть. Я, может быть, скажу ужасную вещь, понимаете? Я, может быть, скажу ужасную вещь, но мы сегодня оказались в той ситуации, да, идет война. И, так сказать, если это СВО, тогда объясните мне, что такое война. И война, так сказать, с блоком НАТО. Если ты хочешь победить в войне, ты должен быть готов умереть. Вот тогда ты только можешь победить. Одно я понимаю точно. Американцы умирать не готовы. Мы не избежим лобового столкновения, вот этого вот, лобового столкновения со Штатами. Оттягивать мы будем, не оттягивать. Это просто увеличит количество жертв в обычной войне. Я не знаю, может быть, есть какой-то скрытый замысел, который нам непонятен, потому что мы как бы так, мы видим только верхушку айсберга, а там есть огромная подводная часть, и идут какие-то, так сказать, глубинные процессы, которые мы не понимаем, поэтому, так сказать, и нам непонятно, почему до сих пор вот так вот. Почему до сих пор вот так вот? Я вам скажу, вот так вот, это как? Они не воспринимают наши слова всерьез. Предлагаете долбануть? Я не предлагаю долбануть. Нет, я не против, я просто спрашиваю, что конкретно. Хорошо, что конкретно я предлагаю? Давайте я поясню. Я же не в плане критики, я в плане... Я даже не предлагаю долбануть. Ну вот смотрите, да? Вот смотрите, как, вот я читаю там комментарии западных, они говорят, русские будут бить ядерным оружием, а по кому они будут бить? По своим вилам, по своим детям, по своим женам, по своим людям. По кому они будут жить? А у кого там из русских остались вилы, жены? Более того. Назовите фамилии представителей российского правительства, у которым там что-то есть. Владимир Ильич, вы их сами прекрасно. Назовите хоть одного. Назовите хоть одного представителя российского правительства. Давайте не будем трогать представителей правительства, да. Дети представителей российского правительства не отдыхают сегодня за рубежом? Дети могут отдыхать где угодно. Не у нас могут. закон не запрещает. Не могут. Во время войны нет, это заложники. Нет, это заложники. Для любого вот не могут. Вот смотрите. Эмоционально я с вами согласен. И даже безэмоционально. Нет, а безэмоционально закона нет это запрещающего. Значит, надо принимать. Значит, но такого закона сейчас нет. Нет. Морально-этически понимаю, согласен. Но закона такого нет.